Я его потом опубликую. Вот это вот отрывок из его интервью. Этот человек, который сейчас находится под следствием и в котором объявлено подозрение в ну, этих действиях. Я не знаю по какой статье их там квалифицировали. Разбойное нападение. Но это я бы это, конечно, бы расценил как террористические действия, это террор в отношении гражданских во время военного положения. Прям ну террор в буквальном смысле. То есть чтобы люди боялись. и это имело непосредственные последствия на всё сказалось бы на обороноспособности страны. То есть террор, целювавшийся самопохождением, прізвище свого і позивного, мен воно навіть на руках, набито татуювання, саме це, тому що Це руни. Да, це давньогерманські руни, старший футарк. Тут написано. Старший футарк. Я не знаю, що таке старший футарк. Я вообще я очень далёк от понимания древнегерманских рун. Наскільки я понимаю, зовут його Олександр, фамілія його Мартиненко. А тому він Мартин, його позивний Мартин. Это, что, это руны? Да, это давние германские руны, старший футарк. Тут написано, если дословно, это Мартинус. Э, почему именно Мартинус? Потому что Мартин пошло от британского английского имени. Спрашиваю, что это футарк? Я не знаю. Может быть, я не очень так хочу знать, честно говоря. Старший футарк. А до этого оно формовалось еще... Спрашиваю, почему не свастика? Про свастику сейчас выше. В Риме. Мартинус, Мартинус, это для римлян имя бога войны, Марса. Как часто вы думаете в течение недели про Римскую империю? І якось от я склав ці всі речі, трошки копнув глибше, і вийшло якось так. Скандинави, вікінги, тобто всім відомі воїни. Тому що у мене, я вважаю, що у мені присутній їх дух, і в дуже багатьох хлопцях присутній їх дух. Я читав навіть якісь дослідження через те, що у нас через ці краї проходив шлях з ряду греки у кожного українця коло ДНК, 6% українців сходне з скандинавським. 6% українців по ДНК, а з скандинавськими ДНК. Не важливо. Росіянці це знаками фашистськими. а так, так? у них, ну, типу, немає історії, грубо кажучи, скажімо, світової. Вони, всі, ну, вони всю історію пророблять просто під себе. Тобто, коли вони бачать свастику десь, вони не згадують, що це тибетська індуїська символіка, яка більше 6 тисяч років, вони згадують тільки Адольфа Гітлера, що було там 80 років тому. А я, чесно говоря, теж. Якщо я в житті бачу свастику, і це не індійський храм. На стенах которого свастика, которая там больше 400-500 лет, не знаю, там 1000 лет. Я в чем-то сразу вспоминаю Адольфа Гитлера. Я когда вижу свастику в белом круге на красном фоне, сразу вспоминаю Адольфа Гитлера. А что я должен вспоминать? Индию? Если я вижу СС. И свастика. Ты просто это что, не понимаешь? Это древний индийский символ. Символы меняют свое значение. И если мы говорим про Европейский Союз, если мы говорим про Украину, то сегодня изображение той самой нацистской свастики. В сочетании с современной историей запрещено, и демонстрация ее запрещена, как демонстрация нацистской символики. Что-то я не очень вижу сходства Мартина с индийцами. То есть вот я люблю свастику. Ты какое-то имеешь отношение к Индии? Нет, ты имеешь какое-то отношение к индийским храмам? Нет. Почему тогда у вас руны, Римская империя и свастика? Да потому что это имеет непосредственное отношение к фашизму, к нацизму, к Адольфу Гитлеру. Что вы меня все время пытаетесь мне сделать дурака? Типа, Луганский, ты что не знаешь, что свастика это? Да свастика, блядь, это свастика, это Гитлер! А знаешь ли ты, где Гитлер? Знаю, читал, 100 тысяч миллионов статей и всего на свете. Да только символ, значение свое изменил в Европейском Союзе. именно под флагами свастики и под символикой свастики людей сжигали в печах, убивали массово, оккупировались целые страны. Полконтинента было оккупировано под знаменами свастики. Поэтому совершенно логично в этом контексте свастика запрещена. А на идийских храмах, пожалуйста, не трогайте их, пусть сам себе... Их еще нанесли до того, как Гитлер родился, пришел на, на этот свет, понимаете? Да что ж вы меня путаете? Вот СС. Это, это древние римские руны какие-то там. Древние германские. Да что вы мне пиздите, как будто бы я дурачок, что ли? Нет, это ССовский знак. А это вот орел, это римский орел. Нет, это нацистский орел, у него в, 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 в этот герб. Герб Германии там свастика у него. А мы тут нарисуем герб Украины, понял? Это вообще другое. Ни хрена это не другое, это подражание нацистской символики. Что у меня, как будто бы я, ну, типа, не понимаю. Во Вьетнаме свастика это норм. В Индии свастика это норм. А в Европе не норм. Почему? Потому. Это символ электриков, это две молнии просто. Ага. Ну давайте набьем их вот здесь себе на голове или на э, это, на, на каске набьем просто. Это просто руны. Типа, я такой, короче, электрик, понял? Нет, не понял. Я там был в Киеве, в Днепре. Так, звучано чудово, жить, все. Продовжується, все круто, все класно. Але коли ти ну, реально розумієш, що там люди, скажімо так, навіть колись там, когось з ким дружив ну, там, або знайомий до повномасштабної війни, що там чувак, замість того, щоб е, дати якісь там стати, от як ви казали, на е, фронт е, тиловий на підтримку нас, він там іде там, собі там, десь в барі посидіти, або там кальяна покурити, і, скажімо так, кидає там якісь 200 гривень там, на місяць, там, донати за СУ, і себе це виправдовує. Це все. Іменно зі мотивацією. вони і грабілі людей. Типа, ти що, 200 гривень задонатив і все. Тачку гони. Забрали тачку. Сколько это там? 50 тысяч долларов гони. Мы же видим, в каком ты доме живешь и какая у тебя машина. Бабло гони. А если бабло не дашь, тебя сейчас сожжем. Облили его бензином, заставили голым бежать перед машиной. Ты что думал, что ты 200 гривен задонатил и все? Да ты знаешь, кто я? Я старший электрик. Чему те рунисты среди рун выбирают самый ци? Да потому что это подражание нацистской Германии. Иногда идеологически, а иногда просто от тупости своей. В разных ситуациях по-разному, надо разбираться. Некоторые это делают идеологически. Мы не национал-социалистическая партия. Мы же Ну национал-социалисты? Типа как Гитлер? Нет. Мы социал-националисты. Бля, это что это другое? Национал-социалисты, это был Гитлер и их НЗДАП партия. Национал-социалистическая, демократическая, это, это вот все. А мы социал-националисты. А это другое. Бля, да, это то же самое. Как у Гитлера. Нет, не, не говори так. А у руны у нас другие. Это идея нации. А, ну понятно. Чего вы именно эти руны? Вы причем этих рун? Сколько хочешь? Выберите другие, другие не хотим. Да не тому что. Вы там кому-то повидрываете э, головы. <laughs> Вы повидрываете кому нибудь головы. <laughs> это прекратите. Коррупция, это Не, А что в этом смешного? Я надеюсь, что эта журналистка сейчас смотрит этот эфир. А что в этом смешного? Ну, что вернутся военные. Ира Ольга, спасибо большое. Вернутся военные и поотрывают кому-то головы. Он вернулся, он сейчас в СИЗО сидит. За то, что они грабили э, людей. Проводили террор среди мирного населения. Отжимали имущество, деньги, машины автомобили И пытали людей на подвалах. И вы думаете, что если они вернутся, хлопцы повернутся, порядок наведут? Не тому, что вы там кому-то повидрываете головы, а тому, что они, как щуры, будут бегать из селя, куда будут видеть. Потому что они, на самом деле, боятся больше за все. Это вас. Ну, логично, потому что вы обливаете бензином людей и пытаете их на подвалах. Почему им вас не боятся? Почему в Тернопольской области им не боятся вас? Логично, что они вас будут бояться. Потому что вы беспредельничаете. Тих, хто повернеться з війни. Бо ніхто нічого нікому не простить. Знаєш? Е, я вона, не там... пробачить, якщо українською, не пробачить. Повню не те, що не простить. Ми спілкувалися за цей з хлопцями, там, з побратимами. Ми не за це воюємо. Я не воюю за те, щоб там тут е, якісь люди при владі організовували свої якісь там ОПГ. це <рес> ну, ситуація не смішна, але напоминаю, ми вас грабіть нікому не дадим. Самі будемо Мы воюем не за то, чтобы там кто-то из власти организовал ОПГ. Что такое ОПГ? Организованная преступная группировка. Так это ж на по-русски, на русском языке ОПГ. Мы не за это воюем, чтобы кто-то при власти устраивал ОПГ. Мы сами его организуем. Устроили ОПГ и в составе группы лиц, по сговору лиц, по приказу высшего командования, бригадного генерала, были направлены, откомандированы в Тернопольскую область для проведения так называемых мобилизационных мероприятий. На самом деле ловили людей на улицах, забрызгивались светочивым газом, отправляли на подвал, отжимали имущество и подвергали пыткам. Я не буду как бы, воювати за те, щоб власть якісь ОПГ організовувала. Бля, довели б страну до такого. Це просто кринж. Це ужас. Это... ну, ну... не знаю, Були, скажімо так, працювали з російськими якимись сепаратистами або підтримували якісь сепаратистські партії, які треба було заборонити дуже давно. Я не для того воюю. Я воюю, щоб у нас була європейська нормально розвита держава, а ці люди цьому заважають. Им е, обрали за захід заход суд.